민수기 9장 числа 9 глава, 15절과 16절 стихи 15-16. 한번 읽어볼까요? Прочитаем. В тот день, когда поставлена была скиния, облако покрыло скинию откровения, и с вечера над скинию, как бы огонь, виден был до самого утра. Так было и всегда. Облако покрывало ее днем, и подобие огня ночью. Аминь. 이제 우리 크리스찬들과 믿지 않는 세상 사람과의 차이점이 있어요. Есть разница между нами, христианами, и мирскими, неверующими людьми. 우리 믿는 사람들은 하나님의 인도하심과 안내하심이 있다는 거예요. Мы, верующие, имеем Божье водительство, имеем Божье направление. 그러나 세상 사람들은 자기를 인도하는, 자기들의 길을 안내하는 그런 분이 없죠. Но у мирских людей нет того, кто бы мог их направлять или повести. 신앙생활은 사실 하나님의 인도하심을 받는 생활. И жить верно на самом деле в том, чтобы принимать Божье водительство. 또 성도들에게 하나님의 인도를 받도록 우리가 가르치는 것이 중요합니다. И также важно учить нам, прихожан, чтобы они принимали это Божье водительство. 하나님께서는 어떻게 이스라엘 백성들을 인도하셨는가? Как же Бог вел израильский народ? 그런 말씀을 우리가 이해하면 또 신약에서도 어떻게 우리가 하나님의 인도를 받을 수 있는가? Если мы это понимаем, тогда мы понимаем, как можно принимать Его водительство, находясь уже в Новом Завете. 한번 따라합니다. 나에게 하나님의 인도하심과 안내하심이 있습니다. Скажем все вместе, у меня есть Божье водительство и направление. У меня есть Божье водительство и направление. Аминь. 다시 한번 시작. еще раз. 나에게 У меня 하나님의 есть Божье 인도하심과 водительство и 안내하심이 направление. 있다. Аминь. 또 다르게 하면 우리 교회에 하나님의 인도하심과 안내하심이 있다. А теперь у нашей церкви есть Божье водительство и направление. У нашей церкви есть Божье водительство и направление. 그렇다면 그것은 진짜 축복이죠. 그렇지 И тогда это 않겠어요? будет для нас истинным 야, благословением. 우리 교회에 하나님의 인도하심이 있고 안내하심이 있다. То есть у нашей церкви есть и Божье водительство и Божье направление. 그러면 하나님은 어떻게 우리를 인도하고 안내하는가? Тогда каким образом Господь нас ведет и 바로 그 말씀이 направляет? 오늘 민수기 9장에 기록되어 있죠. Это описано сегодня в книге чисел в 9 главе. 성경은 이렇게 5절에 말하죠. 15절에 말합니다. В 15 стихе Библия говорит нам так. 성막을 세운 날에 В тот день, когда поставлена 이제 была 결국 скиния, 이스라엘 백성들이 출애굽을 하죠. то есть когда израильтяне совершили наконец исход, 출애굽을 하고 이제 광야에서 하나님께서 보여주신 그 식양을 따라 하나님의 성막을 건축합니다. и по тому образу, который Господь показал в пустыне, они поставили скинию. 하나님의 성막은 하나님의 집이죠. Скиния Божия 그러니까 – это вообще дом Божий. 우리의 봉사와 사역은 하나님의 집을 짓는 거예요. Поэтому наше служение в том, чтобы нам строить дом Божий. 여러분들이 성도들로 하여금 하나님의 집을 이렇게 싹 지면 그 가운데 하나님이 오시죠. Если вы строите с верующим дом Божий, тогда в этот дом Бог приходит. 그래서 그때부터 뭐가 있어? 하나님의 인도하심과 하나님의 안내하심이 있다. И тогда есть что с того момента? Божье водительство и Божье направление есть. 근데 구약의 그림이 그렇게 나옵니다. Это какова картина 그래서 Ветхого Завета. 성막을 세운 날에 Поэтому сказано, в тот день, когда была поставлена скиния. 따라하면 이것도 성막을 세운 날에. Скажем так вместе. В тот день, когда поставлена была 그러니까 여러분들이 скиния. 하나님이 볼 때 여러분의 교회가 성막이 딱 된 날에 이런 뜻이에요. Другими словами, в тот день, когда в вашей церкви была поставлена скиния. 그래서 보니까 그 날에 뭐예요? 구름이 성막 곧 증거의 장막을 덮었다. И в тот день облако покрыло скинию откровения. 그러니까 여기는 사실 나는 영광의 구름이죠. Это облако 그러니까 славы на 그래서 самом деле. 구름이라는 것은 바로 하나님의 임재를 말합니다. И облако говорит о Божьем водительстве, о Божьем присутствии. 드디어 그 성막 위에 하나님의 구름이 덮여서 이제 그 구름이 이렇게 뜨면 그들도 구름을 따라 일어서고 Наконец облако покрыло скинию, и когда 구름이 облако поднималось, они тоже отправлялись в путь. 움직이면 그들도 그 구름을 따라 진행을 해요. 전진을 하죠. Облако двигалось, и они шли вслед за этим облаком 이것이 вместе. 이스라엘 백성들의 광야에서 하나님께 인도받는 길이었습니다. Это путь принятия Божьего водительства израильского народа. в 그래서 пустыне. 여기서의 구름은 다른 게 아니라 바로 하나님의 임재다. Здесь облако не что иное, как это Божье присутствие. 그래서 우리에게는 이런 구름, 하나님의 임재가 필요합니다. Поэтому это облако, то есть Божье присутствие, нам тоже 우리 нужно. 개인적으로도 우리 심령에 하나님 임재가 있어야 되고 Мы должны лично в своем духе 교회 Божье 안에도 하나님의 присутствие. 임재가 있어야 И также в церкви должно быть Божье 하나님의 присутствие. 인도와 하나님의
안내를 받을 수 있는. Тогда можно принимать и Божье водительство, и Божье направление. 근데 항상 이 구름이라는 것은요, И всегда это облако. 구름하고 관련된 단어가 몇 가지 있어요. Есть слова, которые имеют отношение к 이 этому. 구름하면 뭐가 생각이 나요? Когда облако, тогда что мы вспоминаем? 네, 비. Да, дождь. 그렇죠. 비가 오면 결국 Если идет 땅에 дождь, 내리게 되고 Когда это сходит вот 땅이 это на землю, 촉촉하게 적셔지게 돼요. земля начинает промокать этим, становится влажной. 그러니까 항상 하나님의 임재 구름은 비를 갖고 와요. Поэтому всегда облако 그래서 присутствия 우리가 Божьего 뭐 приносит нам дождь. 찬양도 뭐 성령의 비를 그런 얘기 많이 해요. Поэтому много псалмов, где сказано о дожде Святого Духа. 성령의 비가 내리기를 원한다. Я желаю, чтобы сошел 근데 이 дождь 항상 Святого 이 Духа. 비가 있으면 그냥 물이 땅에 적셔지죠. Когда есть 비가. дождь, тогда это 그런 влага, она 모든 охвачивает 것이 землю. 살아납니다. И тогда все начинает оживать. 그래서 우리의 인류의 역사에 봐도 Поэтому в истории человечества даже 우리 한국은 이게 한강이 있어요. у нас 한강. скорее есть река Хан. 여러분들이 그 강릉에 갔는데 여러분 못 봐서 그렇지 강릉에도 이 바다로 흐르는 강이 있어요. 강. Вы просто не видели, но Кангнын тоже есть река, которая течет. 우리 아스타나도 В Астане тоже 그 강이 있잖아. 강. есть река, 큰 강. большая река. 어떤 도시든 간에 큰 강이 있습니다. 뭐 거기에 거기 이제는 большая 많은 река. 사람들이 집중해서 살죠. И там живут многие люди именно вокруг этой реки. 그래서 이번에 가니까 그 이명근 목사님이 И когда я был, это пастор Им Хёнгын, 그 강릉을 자랑해요. он хвалился этим Кангнын. 왜요? 그러니까 Я спросил, чем вы 앞으로 이 хвалитесь? 강릉의 땅값이 오를 거래. В будущем, говорит, Кангнын, цена земли поднимется, он говорит. 네, 모든 세계적으로 나라가 Потому что все страны 항상 мира 해변가와 강이 있는데 집값이 아주 좋은 집들도 많이 서 인구들이 많이 이렇게 유입돼. строят хорошие дома, вообще обустраиваются вокруг больших рек или, морей. 예를 들어 군포가 있고 Вот есть Кунпо у нас 여기 здесь, 강릉이 있어요. есть Кангнын. 그 중간에 가면 원주라는데 원주. между ними есть 근데 Ванжу. 원주는 이 바다와 강 같은 게 많지가 않아. Ванжу немало так. 옛날에는 много 원주가 рек. 컸어. А на самом деле 옛날에 раньше 컸어. Ванжу был большим. 근데 점점 거기는 땅값도 작고 약해지면서 강릉은 옛날엔 작았지만 점점 커진다. Раньше Кангнын был маленьким, но теперь наоборот Ванжу ослабевает, а Кангнын становится сильнее, там дорожает все. 땅 살려면 바닷가하고 해변가하고 강이 있는 데 살아요. Поэтому там, где есть река, там море, там всегда идет повышение цен. 우리의 영원한 생명수 강이 있는 줄 Я 믿습니다. верю, что в нашем духе есть живая река. 자, 그래서 이게 항상 이게 구름, 비, 물 Поэтому, когда мы говорим облако, дождь, вода, 결국 이 하나님의 임재가 있으면 то есть когда есть Божье присутствие, в конечном итоге 성령이 함께하게 되고 пребывает тогда и Дух Святой вместе. 그 결과 모든 것이 살아난다. В результате все начинает оживать. 그러니까 하나님의 임재는 바로 성령이시죠. Поэтому присутствие Божье это 우리가 вообще Святой Дух. 성령을 따라 사는 성도와 교회가 되기를 축복합니다. Поэтому благословляю, что мы стали верующими церквами, которые живут по Духу Святому. 항상 이게 구름과 비가 이제 물이 돼서 우리를 적셔 내리게 되면 Мы знаем, что есть облако, потом дождь, потом влага, 그, которая земля просто... 그 비가 물이 있어야지 모든 것이 살아나는 것처럼 Должна быть вода, то есть дождь, 여러분 для того, 안에 чтобы 이 могло 하나님의 всё 임재가 В 있으면 итоге, когда вы имеете в своем духе Божье присутствие, 땅이 촉촉하게 적셔지죠. земля начинает просто становиться влажной, увлажняется. 그래서 이제 점점 모든 것이 살아나는 역사가. И в итоге все начинает оживать. 교회도 마찬가지입니다. также в церкви. 하나님의 그 임재가 있으면 Если в церкви есть Божье 성령의 присутствие, 피가 촉촉촉촉 적셔지면 исходит дождь 모든 것이 Святого 이렇게 Духа, все 살아나는 увлажняет. 역사가 있어요. Там происходит также действие оживотворения всего. 그것이 뭐예요? 하나님의 따라 하나님 임재를 따라 행진하는 것인지 될 줄 믿습니다. Это движение по Божьему водительству, по Божьему направлению. 반대로 И наоборот, 하나님의 임재가 없으면 если нет Божьего присутствия, 구름도 없고 비도 없죠. нет облака и нет дождя, значит. 그럼 물도 없어. И нет, значит, воды. 그럼 어떻게 돼요? Тогда что получится? 땅이 짝짝짝 갈라지죠. Земля пересыхает полностью. 그럼 또 점점 다 죽는 겁니다. И все постепенно начинает умирать. 그래서 이게 땅이 마른다. Земля начинает 그래서 우리가 высыхать. 그런 단어를 메마르다 그러죠. И мы говорим, что 메마르다. она просто пересохшая земля. 메마르다 반대말은 뭐죠? Что является антонимом слова пересохший? 어? 촉시? 그렇지. 촉촉하다. Да, влажная. 그러니까 요즘에 이제는 여자들이 이게 크림 얼굴에 바르는 크림 중에 이름이 하나 있어. 수분 크림 이런 거 있어요. Сейчас есть такой крем питательный, да? Вот женщины, которым... 그거 그걸 내가 바르면 하루 종일 촉촉해 Если я 피부가. мажу, тогда весь день у меня такая влажная кожа, хорошая. 그런 거 있어 없어요? Есть такой крем или нет? 요번에 하나씩 줄 거예요. Дадим вам по одному, поэтому... 수분 크림을.
питательный крем. 그거를 이제 보통 이렇게 하루 아침에 일어나서 딱 바르잖아? Утром 그럼 проснулись, намазали. 하루 종일 이게 건조하지 않아. И целый день нет такого ощущения сухости на лице у вас. 그거 비싼 거예요, 그거. Дорогой крем. 일단 여러분 가방 안에 들어있을 겁니다. Это будет в ваших чемоданах, наручных. 그러니까 그냥 하나님의 임재가 있으면 Если есть Божье присутствие, 안에 뭐가 있어요? тогда что внутри есть? Вот это увлажнение. 근데 하나님의 임재가 없으면 А если нет Божьего присутствия, 내적으로 메말라요. внутри мы с вами пересыхаем. 뭐 기쁨도 없고 Нет радости, 만족도 없고 평안도 нет 없고 счастья, нет покоя. 뭔가 남들한테는 할렐루야 하는데 Другие говорят аллилуйя, 속은 안 그래. а внутри-то не так. 왜 메말른 거지? Почему? Потому что пересохли 왜 изнутри. 그분에게 뭐가 없는 거? 하나님의 Почему? Чего нет у вас? 임재가 없으니까 있었어요, Божьего 하나님의 있었어. 인도와 안내하심이 없고 У вас нет Божьего водительства, его 우리 направления. 삶에 하나님의 인도하심과 안내하심이 없으면 참 슬픈 겁니다. И очень печально, когда в жизни у нас нет такого Божьего водительства и Божьего направления. 네, 여러분 안에 하나님의 인도와 안내하심이 있기를 축복합니다. Благословляю, чтобы внутри вас пребывало и Божье водительство, и Божье 그래서 направление. 이스라엘 백성들은 이 구름이 쫙 뜨면 Когда облако 그들도 поднималось, когда израильский 일어났어. народ тоже поднимался. 행진을 하죠. И они начинали идти 구름이 вперед. 딱 멈추면 Облако 그들도 останавливалось, 진행하다가 딱 멈춥니다. они тоже так же останавливались. 우리의 모든 삶은 우리의 봉사, 사역은 항상 그거예요. И таким должно быть 성령이 всегда 막 наше 일어나면 우리가 일어나야 돼. Поднимается дух, значит, мы тоже должны с ним подниматься. 성령 그 구름이 움직이면 또 따라가야 돼. Облако двигается, 근데 мы идем вслед за ним. 멈추면 우리도 어떻게 해? Остановилось, значит, что 멈춰야 мы 돼. тоже должны 그래서 остановиться. 낮에는 그들이 구름 기둥의 인을 받고 Поэтому днем они имели столб облачный, 밤에는 а ночью, 오늘 말씀 뭐라고 что 써있어요? вы как говорили сегодня? 바로 불 같은 것이 불 같은 모양 같은 것이 나타났다. И с вечера над скинью как бы огонь виден был до самого 이 утра. 밤이라는 것은 Ночь. 어둠이죠. Это тьма. 우리가 종종 우리 안에 어둠이 있을 때는요. Подчас, когда внутри себя 이 имеем 불, тьму, 그러니까 원래는 이 불은 하나님 말씀을 상징합니다. если вообще огонь символизирует Слово 우리는 Божье, 우리가 성령 충만하면 если мы исполнимся Святого Духа, 성령의 임재 느껴. 하나님 когда мы 함께 하시고. ощущаем себе присутствие Божье, присутствие Святого 근데 어느 때 Духа, 우리가 늘 내가 하나님 성령이 나와 함께 하시고 또 느낄 때가 있지만 бывают моменты, что я чувствую со мной 어느 때는 пребывает Дух 마음속에 Святой. 하나님의 임재를 느끼지 못하고 차가울 때가 있어요. Но подчас 그럴 бывает, 때는 что нет внутри 바로 присутствия Божьего. 어둠 밤인데 Это означает, 그때는 что тьма или ночь. 말씀을 붙잡아야 돼. Тогда нужно держаться за Слово Божье. 그런데 하나님 말씀을 붙잡아야 다시 한번 성령의 인도가 나타날 줄 믿습니다. Я верю, что держась за Слово Божье, вы снова испытаете Божье присутствие и Божье водительство. 여러분 모든 교회에 하나님의 인도하심이 있기를 축복합니다. Благословляю, что во всех ваших церквах было Божье водительство, Божье присутствие. 늘 우리 자체가 성령에 따라 사는 И необходимо нам всем поступать по Духу. 그런 훈련 또 교회가 성령을 따라 행할 수 있도록 우리가 이끌어줄 필요가 있는 줄 믿습니다. Нужно об этом воспитывать так вести, чтобы каждый мог 그 поступать по Духу. 성령이 뜨고 움직일 때마다 우리도 뜨고 일어나야 된다. Когда поднимается Святой Дух, тогда необходимо также нам подниматься, двигаться. 두 번째 이스라엘 백성들이 하나님께 인도와 운행하심을 체험하려면 Второе, чтобы израильскому народу испытать Божье водительство и направление. 하나는 바로 그들이 이제 일어나서 행진을 해야 되는데 Во-первых, нужно 그것은 было 나는 подняться и маршировать. 나팔 소리. Это были трубные звуки. 10장처럼 10장. 10 глава. 그래서 우리 민수기 10장 Чисто 10 глава. 1절과 2절에 보면 이제 이스라엘 백성들이 어떻게 하나님의 인도를 따라 갈 수 있느냐. Как народ мог двигаться под Божьим 1절과 2절 водительством? 다 읽어보면 Прочитаем первый, второй. 야훼께서 모세에게 말씀하여 이르시되 은나팔 둘을 만들되 두들겨 만들어서 그것을 회중으로 소집하여 진영을 출발하게 할 Для 것이라. снятия станов. 우리가 하나님의 뜻을 듣고 우리가 출발하고 전진하려면 Чтобы нам, слыша волю Божью, начать двигаться вперед, идти 뭘 маршировать. 은으로 만든 나팔 둘을 만들어라. Нужно сделать себе 2 серебряные 원래 трубы. 은이라는 것은 그리스도의 구속을 상징하죠. Серебро вообще собой 이 символизирует 그리스도의 искупление 구속을 Христа. 통해서 하나님께서 영적인 나팔을 만들어 주셔서 Через искупление Христа Господь 이제 дает нам 이 серебряные 나팔 трубы. 소리를 들어야 돼요. Нам необходимо этот звук трубы 성도들로 услышать. 하여금 나팔 소리를 불어줘야 돼. Нужно сделать так, чтобы мы трубили для прихожан. 한편적으로 трубными звуками, 성령을 따라 하나님의 임재를 따라 살게 해줘야 되고 чтобы они жили под Божьим водительством, под Божьим 성도들이 руководством. 뭐요? 이 나팔 소리를 듣고 그들이 진행할 수 있도록. То есть, чтобы они слышали звук трубы и могли дальше двигаться. 그래서 이 나팔을 누가 부르냐? Тогда кто трубит в эти трубы? 성경은 기록되어 있어요. Библия об этом записана. 성경을 누가 불 것인가? Кто будет трубить в этой трубе? 한번 찾아보면 우리 8절에 보면 8 стих там же. 8절 시작.
그 나팔은 아론의 자손인 제사장들이 불지니는 너희의 대대로 영원한 율례니라. 여기 보니까 아론의 자손 제사장들이 그것을 불어라. Сыны Ааронова священники 그러니까 должны трубить трубами. 제사장들은 하나님과 가까이 있는 사람들. Священники это те люди, которые находятся близко 여러분들은 к 뭐 Богу. 영적인 제사장들이에요. Вы духовные священники. 여러분들의 교회에 여러분들은 영적인 제사장들이니까 여러분들이 하나님과 가까이 있어야 돼요. И вам нужно быть близко 그러면 к 하나님과 Богу. 가까이 있으면 Если мы близко к Богу, 하나님 마음을 알죠. когда мы знаем сердце Бога, 하나님 이것을 원하시고 и мы говорим, Бог этого хочет. 하나님 이런 방향으로 가기를 원하는 Бог 거예요. желает, чтобы мы шли вот в 그런 этом 하나님의 마음을 направлении. 갖고 나서 И когда мы познали сердце Бога, 뭘 해야 돼요? что нужно делать? 여러분들이 그 나팔을 불어야 되는 Нужно 거예요. трубить нам эти трубы уже. 여기 기록도 있잖아. 그렇게 이는 너희가 대대의 영원한 율례니라. Это будет вам постановлением вечным роду вашим. 여러분들은 한편적으로 하나님의 그 은나풀을 부는 자들이 돼요. И вы те люди, которые трубят Богу 하나님과 серебряные трубы, 가깝게 하면서 находясь близко 자, к Богу. 우리 교회 하나님이 전도를 원하십니다. И Бог желает, чтобы церковь наша 여러분들이 그런 благовествовала. 나팔을 세게 불어야 돼요. Вам нужно так громко трубить именно в эти трубы. 그래야지 성도들이 그 나팔 소리를 듣고 또 그런 방향으로 갈 거 Будут 아닙니까? двигаться в этом направлении. 그래서 여러분들이 나팔을 멋지게 부르셔요. Вам нужно в этом красиво трубить в эти 하나님께서 трубы. 하나님 백성을 인도하는 길은 딱 두 개였어요. Есть два пути Божьего 하나님은 водительства для 하나님의 народа. 임재와 Первый это Божье 또 присутствие. 여러분 영적인 제사장을 통해서 나팔을 불기 위해서 А второй это 그 труба, 나팔 которая 소리를 через вас 듣고 духовных 그들이 священников. 모이고 Чтобы через трубу они 그들이 слышали, 진행할 수 как 있도록 собираться, 하나님이 двигаться. 역사하신다. И Бог мог действовать. 이스라엘 백성들이 광야에서 행진하고 축복의 땅에 들어갈 때 Когда израильтяне шли по 이 пустыне, потом входили в 두 благословенную землю, 가지를 따라 진행했어요. они двигались под этими двумя руководствами. 바로 구름과 То есть облако 나팔 소리. и труба. 바로 우리가 그 여러분의 교회가 성령의 구름을 상징하는 성령의 임재와 Я желаю, чтобы в церкви вашей было облако, то есть то, что символизирует 또 Божье 여러분들이 присутствие. 이 영적으로 부는 그 나팔 소리 외침과 선포의 말씀을 따라 И также провозглашение Слова Божьего, то есть звук 성도들이 трубы. 강력하게 진행하고 따라가야 된다. Чтобы прихожане могли за вами в силе двигаться, идти вперед. 그럴 때만이 우리는 축복의 땅으로 다 하나님 백성들을 이끌어낼 수 있는 줄 믿습니다. Я верю, что мы можем все вести весь народ Божий в благословенную землю. 여러분 심령에 여러분 교회에 그 영적인 구름이 있습니까? В вашем духе, в вашей церкви есть это духовное облако. 또 여러분들은 진짜로 하나님의 그 하나님과 가까이에서 하나님이 원하시는 그 뜻을 나팔로 부르고 있는가? Находясь близко к Богу, трубите ли вообще трубы воли Божьей? 그럴 때마다 성도들이 그 나팔 소리를 듣고 일어나서 순종하고 진행하는가? Есть ли такое, что, слыша ваш звук трубы, прихожане поднимаются и двигаются в послушании? 그래서 저는 기도할 때마다 하나님 우리 한세 교회가 И всякий раз я молюсь, Господь, благослови, чтобы церковь Хансе 성령의 임재, имела присутствие Святого Духа, 그 성령의 임재를 따라 행하게 чтобы 도와주시옵소서. она двигалась под этим руководством, под присутствием Святого Духа. 또 우리 모든 교회가 Чтобы 성도들이 все церкви, все верующие, 저와 우리 사역자들의 그 나팔 소리를 듣고 다 같이 같은 방향으로 가게 чтобы 도와주시옵소서. я и все вы могли двигаться под звуком трубы в одном направлении вместе. 그게 진짜 교회고요. Вот это настоящая 그게 церковь. 진짜 하나님의 나라 백성인 줄 믿습니다. Это истинно Царство Божие, истинно Божий народ. 바로 우리 내 자신과 우리 교회들이 하나님의 인도를 받는 길은 딱 두 가지다. И есть только два пути, чтобы я сам и церковь моя приняла Божьего 구름이 Божьего 뜨면 направления. 같이 따라 일어나. Нужно двигаться вместе под облаком. 나팔 소리가 울릴 때 그 나팔 소리를 따라 진행하는 거예요. Нужно двигаться, когда звучит этот звук трубы. 자, 구름과 나팔 소리. Облако и трубный звук. Скажем вместе. Облако и трубный звук. Аминь. 그러면 놀라운 회복과 축복과 은혜가 함께 할 줄 믿습니다. Когда с нами пребывает удивительное восстановление, благословение и благодать. 자, 우리 한번 아침부터 이 영적인 밥을 많이 먹으면 배가 불러서 잘 안 돼. С утра, если едим много духовной пищи, нехорошо будет у нас перенасыщение. 가슴에 손을 얹고 Поэтому 하나님 положим руки на грудь 내 자신뿐만 아니라 и будем молиться, чтобы не только я, 우리 교회가 но и церковь 진짜 하나님의 인도를 받는 принимала по-настоящему Божье 하나님께 водительство. 안내를 받는 그런 자신과 교회가 되게 도와주세요. Чтобы я сам и церковь принимали Твое направление. 여러분들이 그 하나님의 인도와 안내를 받고 있다면 Если мы принимаем Божье водительство 여러분 안에는 아주 направлении, 만족과 촉촉한 느낌이 내적으로 있을 거예요. когда внутри есть удовлетворение и увлажнение, 반대로 내적으로 이게 메마르다면 но если я внутри пересушен, 여러분들은 하나님의 인도와 안내가 없는 거예요. значит, у меня нет ни Божьего водительства, ни 하나님, Божьего направления. 나에게 내적인 메마름이 있습니다. Бог, у меня внутри есть 회개합니다. духовная 깨닫게 духовная 도와주시옵소서. жажда. 자꾸만 우리가 Помоги это 자백하고 понимать. 회개하면 И помоги 다시 한번 снова 여러분 안에 засекаться.
그 성령의 피가 내릴 줄 믿습니다. Тогда я верю, что на вас сойдет снова дождь Святого 하나님 Духа. 인도가 나타날 줄 믿습니다. Вас проявится тогда и Божье водительство. 자, 우리 주여 삼창 한번 5분만 Будете 기도합니다. 5 минут молиться, призвав режь Господа. 주여, 주여, 주여.